Здравствуйте, меня зовут Костерина Мария, я ученица 8 класса, школы номер 39, города Саранск. Хочу представить свою работу в номинации «Славная земля, славные люди». Название работы «Государственные награды, прабабушки и прадедушки». Выбор нами данной темы связан прежде всего с тем, что каждый человек по отдельности творит не только свою частную судьбу, но и историю своего региона, историю своего отечества. Изучая историю жизни своих предков, мы как бы иллюстрируем сухие данные исторических исследований. История нашего края и государства приобретает конкретные очертания. Цель работы. Через изучение государственных наград прадедушки и прабабушки осмыслить место моего рода в истории страны. Задача работы. Изучить семейные архивы и документы, собрать воспоминания родственников, составить генеалогическую таблицу семьи Костериных. Описать предмет исследования, изучить исследовательскую литературу и интернет-источники, связанные с фольклористикой. Установить, какие события семейной жизни связаны с изучаемым предметом, обобщить информацию, представить ее в виде проекта. Объект исследования. Государственная награда прадедушки и прабабушки, документы, фотографии семейного архива, воспоминания родственников и исследовательская литература. Предмет исследования. Семейные реликвии семьи Костериных. В проведении работы были использованы следующие методы. Обзор письменных источников, научно-популярной литературы, интернет-сайтов, описательный, частично поисковый, сопоставительный и метод анализа. Мы посетили Анатолия Ивановича Костерина, двоюродного дедушку. Во время общения с ним он показал мне награды прадеда, его отца, Ивана Егоровича Костерина. «Это государственная награда», — сказал мне Анатолий Иванович. В справочной литературе дается следующее определение. Государственная награда – это поощрение особых заслуг перед государством и обществом. Я уже знала, что мой прадед – человек заслуженный, один из первых коммунистов Мордовии. В 30-х годах организовывал колхозы и машино-тракторные станции, участник Великой Отечественной войны. Но одно дело знать, а другое дело соприкасаться с прошлым семьи, вживую трогать и рассматривать. Он же благодаря прабабушке являлся главой очень большой семьи. В нашем родословном древе более 110 персон. Создано в программе «Древо жизни» по материалам, предоставленным двоюродным дедушкой. Но вернемся к государственным наградам. Они хранятся у Анатолия Ивановича. Мы же сфотографировали все награды и оцифровали документы. Для понимания, что это за награды, за что их вручали, мы изучили интернет-ресурсы, связанные с фольклористикой, дисциплиной, занимающейся изучением истории орденов и медалей. Из всего изученного можно сделать вывод, что орден Трудового Красного Знамени, которым был награжден прадедушка, очень высокая государственная награда, и просто так ее не получали. Следующим пунктом работы было разобраться, за какие заслуги был награжден Иван Егорович. Из рассказа Анатолия Ивановича следует, что прадеда наградили орден за то, что под его руководством колхоз имени Кирова, это современный поселок Зыково Октябрьского района города Саранск, стал миллионером. Когда Ивана Егоровича назначили председателем, хозяйство колхоза, а это был 1946 год, находилось в плачевном состоянии. Было очень мало рабочих лошадей, но их нечем было запрячь. Не было семян, корма для животных, люди в колхозе бедствовали. Отец неделями не ночевал дома, выбивал, доставал, искал. В колхозе появилась техника, специалисты, хорошие семена. Через 3 года выросло благосостояние колхоза и жителей Зыкова. На реке Инцар построили небольшую гидроэлектростанцию, и в домах колхозников появилось электричество, а у одних из первых в Мордовии. Вот такой простой рассказ о трудовом подвиге. А еще мой прадед – участник в Великой Отечественной. Он служил рядовым в составе 59-й отдельной транспортной роты 3-го Белорусского фронта. 2 месяца находился в госпитале в городе Калуга, где был признан негодным к несению воинской обязанности по болезни и снят с воинского учета. В 1944 году он вернулся домой, а в 1946 году получили медаль за победу над Германией. Из справочного интернет-ресурса следует, что это самая распространенная награда Советского Союза, так как в деле защиты своей родины от фашистских захватчиков советские люди принимали массовое участие, кто на фронтах, кто в тылу. Так как прадед был награжден медалью за победу над Германией в Великой Отечественной войне 1941-1945 годов, впоследствии он был награжден юбилейными медалями. 20 лет победы в Великой Отечественной войне 1941-1945 годов, 30 лет победы в Великой Отечественной войне 1941-1945 годов и медаль 50 лет Вооруженных сил СССР.
Прадед умер в апреле 1981 года. Папе было тогда 7 лет. Его яркими воспоминаниями с детства является то, как он и другие внуки и правнуки Ивана Егоровича несли на красных бархатных подушечках ордена и медали деда. А внуков и правнуков Ивана Егоровича, благодаря прабабушке Марии Андреевне, много, ведь их в семье было 10 детей. Прабабушка – обладательница всех степеней ордена «Материнская слава», орден 3-й степени за рождение 7-го ребенка, Костериной Валентины Ивановны, орден 2-й степени за рождение 8-го ребенка, Костерина Виктора Ивановича, орден 1-й степени за рождение 9-го ребенка, Костерина Анатолия Ивановича. В мае 1951 года родился 10-й ребенок, мой дедушка, которого назвали Александром. По воспоминаниям родственников, особой гордостью дедушки было то, что из его рождения маме присвоили звание «Мать-героиня». Было это 22 ноября 1952 года. По семейному преданию вручал награду, специальную большую грамоту от Президиума Верховного Совета Советского Союза в Москве, сам всесоюзный староста Калинин. Во время церемонии награждения ей предоставили слово. От неожиданности и волнения она расплакалась, но в зале был отец. Найдя его глазами, взяла себя в руки и успокоилась. Потом про нее написали в газетах. Дети страшно гордились своей мамой. А мне теперь очень хочется полистать подшивки газет за 1952 год и найти ту статью. Мои предки не нажили большого богатства в денежном эквиваленте. Самыми значительными и ценными вещами, заработанными ими в течение жизни, были как раз эти награды от государства, как признание их роли в судьбе страны.